больше не на кого, А я не расстраиваюсь. Я только сказала то, что есть. На Бога надежда. Больше ни на кого. И зацветут вишни на нашей земле. И деревья будут цвести. И будем мы жить здесь. Слышите? Все! Вылетела полностью. И дверь вот они сняли, она вогнула. Получается. О, вон она сзади Ее сюда выгнула. Вылазили через этот дверь. Выгинали под низу. Она зажала нечей А я в окно. Что, знаете, может кто-то из э, no, соседей подтверждал? Так, на четвертом поверху. Там женщина пошла, не мужа на Днепро отвезли. Жена в шоке, и я в шоке. Ну и каждый, короче, мы остались без квартиры. И балкона, и ни кухни, ничего нету. Я, допустим, жена э, живой-здоровый. Поки, добрий час. Ну, а получила отримала стрес. Так нормально, що ж, ми вже привикли з 14-го року, лопатить нас.